Сегодня очень хорошее число. Сегодня 13 число. Посольство Соединенных Штатов Америки под усиленной охраной. Очень много ребят в милицейской форме. На Майдане я не видел ни одного. Меня на Майдане ни один не защищает. Там одни бандиты. Одни группировки уголовные на Майдане. Ни одного мента нет. А здесь... Посольство Америки. Целая армия охраняет. Это стандартные приемы сценарной революции, которые совершает Америка во всех странах. Уже прошли в странах Ближнего Востока эти революции. Сейчас приехали к нам. Символика одна и та же. Деньги идут оттуда, значит, значит, нужна. За эти бабки они там. Патриоты не те, кто получают деньги от Америки. Патриоты, те, кто выходит за независимость Украины. Вот мы вышли за независимость Украины. А Майдан выходит за интервенцию Америки. Что вы хотите сказать госпоже Нулан? Чтобы она прекратила свое вмешательство в дела Куда? Украины. Ой, все, все. Мы тут все сами разговариваем. А вы за кого? Я за кого? Да, вот на фоне Я за воссоединение, я воссоединение с Россией. Прежде всего, за воссоединение. Ну так что, так это Америка вам должна в этом помочь? Нет, Америка нам в этом должна не мешать, прежде всего. Понял, спасибо. То есть Америку нужно выкинуть из, из Восточной Европы. Зачем да мы сегодня здесь собрались? Народная мудрость учит говорить не с холопами, а с господами. Сколько бы ни скрывали, уши от осла не спрячешь. Вмешательство иностранных государств и в частности Соединенных Штатов Америки в события на Украине очевидно. Эти печеньки на Майдане. Это факт за European Union от Виктории Нулан Народ Украины ответит ей не только факт за European Union, а еще и факт за USA. Правильно я говорил? У них уже получилось провести это в Сербии, в Ливии, в Египте, во многих других странах. А вот в Украине забуксовала. И в России забуксовала Болотная площадь. Я думаю, хрен им, потому что народ Украины разбирается. Каждый день, почти каждый день под посольством США происходят пикеты. Они пока не многочисленные. Их мало освещают СМИ. Но рано или поздно количество перейдет в качество теперь я обращаюсь к вам, уважаемые или неуважаемые пиндосы. Если вы не прекратите поддерживать в нашей Киевской Руси Майданы, то народ Украины устроит Майдан прямо здесь у вас под посольством. Прямо здесь у вас под посольством. Народные отряды будут проверять документы у ваших служащих. Прямо здесь под посольством будут гореть черные шины. Сегодня мы их принесли с собой. У вас еще есть шанс остановиться. У вас еще есть шанс обернуться на себя и решать свои внутренние проблемы. Потому что не ровен час, когда вы будете лезть в дела других государств, у вас начнутся расовые бунты, и многие штаты попросят о независимости. Такие, как Свободная республика Техаса. Свое отношение к нашей стране, мы хотим ее за это очень искренне поблагодарить и сказать, чтобы таких разговоров мы слышали как можно больше. Мы э, с удовлетворением услышали, что э, премьер-министры Украины у нас назначаются в Госдепартаменте США. И э, удовлетвориться в том, что народ Украины оказывается и его выбор не влияет. Мы присоединяемся к этому движению, ему всего три дня, но мы всей душой э, согласны с позицией Виктории, ну, в отношении Европейского Союза. Спасибо вам большое. У нас в стране, в центре столицы, в частности, это все устроено Америкой. Об этом говорят факты, которые легко просматриваются. Посмотрите на страны Ближнего Востока. Все, что там происходило и происходит сейчас в нашей э, стране, это все одно, один и тот же сценарий. Это все те же самые листовки, картинки одни и те же, просто языки поменялись. Те же самые коктейли Молотова, те же самые добины. Это все одно и то же, это технологии госдепа. Это подлые технологии, которые делят пополам страну на два мнения и пытаются заставить народ перебить самих себя. Но в нашей стране это не пойдет. У нас есть сознательность, и мы понимаем, что это все оттуда. Мы понимаем, что все сенаторы... Вот Виктория Нулон, которая там печеньки раздавала на Майдане, они все не просто так. Они вкладывают деньги в революцию для того, чтобы захватить власть в Украине и потом дергать за ниточки. Они будут там сидеть э, за океаном, как кукловоды, а мы будем просто их рабами. Ну Вика, нравится тебе вот так? А? Вика, тебе нравится? Ну вон, как тебе? Ну как? Пойдем? Вот так же и мы будем относиться к тебе. Fuck the Fuck USA! Fuck the, the USA! The USA! -э walls, Fuck the USA! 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 США, Майданы! Вы их получите от себя под посольством! Лучше бы у себя в Америке. Fuck the USA! Fuck the USA! Fuck the USA! Янки гофол, янки голофу, янки гол, янки голофу, янки Гофу, янки Гопу, Америки Майдан, Америки, Майдан, Белого дома, майдан родный Белого дома. Сброс уголовный, который собрался задернул, на территории под названием собрался, Соединенные да, Штаты Америки, вверх, вверх. сегодня превратил в такую же уголовщину весь мир. И мне противно, что на нашей русской земле находится это посольство. Не один раз мы требовали удалить его с территории Великой Руси, с территории Киева. Далой американское посольство с территории Украины. Далой американское посольство с территории Руси. А вам, как вас там назвать, покультурней члены посольства, да? Поскольку это единственное наверное, культурное слово для вас. Поэтому мы хотим сказать «Fuck the USA! Fuck, fuck, the, the, USA! USA! fuck the USA! Fuck the USA! USA! Горите! Видите плагин! Все вы были Фак выжжены и освободили нашу родину от себя! Fuck the, the USA! Fuck the, the USA! Новые десятые из русской земли! Сегодня на Майдане уже проверяют документы украинцев, которые сегодня хотят гулять Россия, по, Россия, по Россия, своим местам. На прийшли не тільки показати щось цим дипломатам, скільки щоб показати народу України, що люди, які люди, які керують цими процесами дестабілізації, вони не на території України. Вони знаходяться у цьому посольстві. Вони знаходяться у Вашингтоні. Вони знаходяться у Брюсселі. Ми призираємо вашу політику. Ми предупреждаємо. что если вы будете продолжать давление на Украину с требованием подписать колониальное соглашение об ассоциации с Евросоюзом, если вы будете дальше стравливать народы и страны Европейского Союза с древнерусскими народами, с Украиной, Россией, Белоруссией, то вы получите ответ. Мы не будем молчать. Мы возьмемся за способы защиты своей страны, своей родины, за защиту всего мира на евразийском континенте. И здесь у американского посольства я призываю европейские, европейских лидеров, европейских парламентариев, не стойте на колени у подлой фашистской Америки. И заявляю, руки прочь от Украины. Вся руки прочь от Украины! прочь прочь руки прочь руки прочь України.